Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас рубрика «Узнавайка». Мы будем спрашивать запрос в поисковике «Почему кошка?». Печатаем. Почему Итак, почему кошка кусается, когда ее гладишь? Потому что она не хочет, чтобы ее трогали. Кошка – это животное, которое живет само по себе. Я кот и гуляю сам по себе. Когда она придет сама, тогда мы будем ее гладить. Почему кошка топчет вас лапками? Это от хорошего настроения, значит, вы ей нравитесь. Да. Поэтому она так делает. Почему кошка стала писать где попало? Тут может быть проблема. Может быть проблема с циститом, с мочекаменной болезнью. Может быть нарушение поведения у кошки. Идем к доктору, разбираемся, берем с собой анализ мочи. Почему кошка падает лапами вниз? Потому что кошка немножко умеет парить. Поэтому чем выше этаж, с которого кошка падает, тем лучше. Почему кошка ложится на человека? Ну, ей так удобно, комфортно, мягко и тепло. Почему бы нет? Почему кошка гадит на постель? Мы уже ответили примерно потому, что у нее, скорее всего, заболевание мочевого пузыря. Поэтому нужно, это если она писает, если же она не писает, а делает что-то другое, значит нужно посмотреть, как у нее, где расположен ее туалет, чистый ли он. Некоторые кошки второй раз не ходят в загрязненный, нужно поставить 2 туалета. Проверяем это. Скажи еще насчет этого, просто думают, что это со зла делает. Нет, кошки не мстят таким образом, это просто нарушение поведения или какое-то заболевание. Поэтому если мы сами не можем разобраться в вопросе, мы идем к доктору, задаем ему вопрос, приносим кошку и беседуем. Почему кошка стала писать на кровать? Уже мы ответили с вами. Почему кошка кашляет, как будто подавилась? Ну, она может действительно подавиться. Дальше она может заболеть, и у нее будет вирусная инфекция, респираторная и верхних дыхательных путей, и поэтому будет кашель. Других случаев у кошек не бывает кашля. И да, еще может быть инородное тело у кошек. В горле и что-то застряло. Поэтому думаем, что, если сами не понимаем, обращаемся к врачу. Почему кошка мурлычет? Ну, кошка мурлычет от хорошего настроения, когда все у нее вокруг спокойно, все ей нравится. В общем, от хорошего самочувствия. Почему кошка постоянно мяукает и орет? Ага, это вот к предыдущему, может быть, мурлычет, это значит орет и мяукает. Ну, значит, у кошки течка, и ей нужен кот или ей нужна стерилизация. Поэтому мы решаем, будем ли мы заниматься котятами регулярно, или мы сходим один раз к доктору и сделаем операцию. Вот все вопросы, которые нам выдал Яндекс на вопрос «Почему кошка?». Смотрите нашу рубрику «Узнавайка» и задавайте вопросы, наиболее интересные мы будем озвучивать. До встречи, пока!